Всем привет, друзья! Вот уже цыплят только собрала. Куры сами посадились. Петюша, а ты что? Ты у нас не главный, что ли? Нет, легорниху пусти, легорниху. Так, все посели уже. Тут, в принципе-то. Ну, давай, несушка, давай. Мы понаблюдаем за тобой, как ты запрыгнешь. Давай, несушка, давай, ты сможешь. Давай, несушка. Давай. Давай, ты сможешь. Несушка, давай. Несушка, ну как так? Ты не смогла запрыгнуть. Ну все, раз, два, три, четыре. Пятое. Это сдыхлик у нас этот. Надутка. Так, ну яиц нету. Да, нету. Короче, мне надо выселить вот эту мадаму. Потому что у нас селезень однолюб. Он обожает только изумрудную утку. Вот. Сюда, кстати, скорее всего, вот цыплята в воскресенье их всех забирают. У меня цыплят не будет. Я их потом, ну, чуть позже выведу. 10 марта я их всех заложу яйца. Так вот, возможно, ну, блин, а маленьких поилочек, конечно, нету. Надо было бы вообще поискать маленькие поилочки. Вот. Ну, или для птиц купить, что вешаются вот на дверцу, на дверку. Ну, тут повырезать квадратики побольше. Вот. И, ну, чтобы вот это не занимало место. Ничего не стелить сюда. И купить перепелят. Ну, я посмотрю, если будут большие, то больших перепелок куплю несколько штук. Вот, буду яйцо собирать. Ну, как бы и перепелиное яйцо тоже хорошо. Вот, так что буду думать насчет перепелов. Да, без яйцеската, конечно, но я не думаю, что перепела жрет свои яйца. Ну, я не знаю, типа, как они будут там, будут ли они, ну, типа, вот, ну, где стоит, там и снесся, либо же им можно какое-то гнездышко сделать, и они будут только там нестись. Ну, вообще можно открыть на проветривание, но лучше не надо. За ночь выветрится все. Вот, но я думаю заселить все-таки перепелок. Вот, ну как бы перепелки тоже неплохо. Крекерка уже спит, моя девочка. Так, Легорна надо сфотографировать. Я нажала на паузу вместо того, чтобы сфотографировать. Ну вот, курочек я сейчас пофоткаю еще. Я просто видео все никак не могу сделать, у меня нету нормальных фоток. Я вот все никак не могу фоток много, ну, нормальных понаделать. В интернете особо нету хороших фоточек, именно вот хороших. Куры. Вот вы вот две молодцы, вот доминантики. Сели жопой ко мне. Мне нужно, чтобы они передом сели, потому что я хочу их сфотографировать, а мне нужно для фотки, чтобы они сидели вот так вот. Так, тебя сфоткаем. Тебе сфоткаем. Курица. О, молодец. Ну, по одной фоточке сделаем и все. Так, ну чернуху будем считать за доминанта. Ну, я не думаю, ну, возможно, она доминант, потому что есть доминант D109, который несет кремовое яйцо. Он черный, и у него вот грудка тоже красная, как у чернухи. Так что чернуха, скорее всего, доминантиха. Вот. То, что ты однолюбом оказался, меня это, конечно, расстроило очень. Причем, детки.
Ну, кормушка, в принципе-то, кормушка хорошая. Ну, мне нравится, как бы. Пускай она и один день, но они так с нее не раскапывают. Но это, кстати, кормушка все-таки. Кормушка есть для перепелов. Но я ее для цыплят использую. Ну, нормально, в принципе-то. Цыплятам тоже нравится более-менее. Сейчас у них можно немножко прибрать, потому что завтра все-таки это последний день у них тут. В воскресенье рано утром я вместе с вами, скорее всего, и поеду их отвозить. Вот тут мы приберемся. Это мы просто выкинем сюда к курам. Блин, вот я так не люблю вот это, когда вот грязное, вот прям сильно, оно мокрое, грязное, мне вот это брать не нравится. Вот. Слово совсем не нравится мне это. Ну это с боков просто сместить, чтобы было нормально. Вот, но я тут доубираю уже я без вас, потому что с вами я не думаю, что просто будет поубирать, потому что тут как бы одной рукой неудобно все это делать. Так, ну все, сеточка чистенькая будет у нас тут. Ну, перепелкам как бы нормально, я думаю, будет. Мне кажется, лучше больших купить, а не малышей. Потому что малышей потом самчик, ну, мальцев надо будет продавать. Фу. Фу-фу-фу. Надо опять открывать. Я же его только-только открывала буквально, чтобы это... Блин, а тут еще и говнешки. До конца ее, конечно, можно вычистить, но это очень сложно. Ну тут только что вот видите, что она туда прогибается. Вот это вот в этом сложность. Вся. Так, ну и все, в принципе-то. Кормушку обратно можно поставить. Поилку уже завтра. Так, берем веник. Ну, курам завтра на утро тут. Пока я не купила защелку, все никак до магазина не дойду. Пока вот так. Блин, одной рукой так сложно все делать, даже открывать это. Ну и все, в принципе, вот раз, и все, она открывается, и все сыпется сюда. В принципе-то так легче, но мне кажется, нужно эти делать побольше дырочки, потому что туда ничего не проваливается. Ну, типа просто вот... ну я вот так вот мне легче вообще делать. Семенки отсюда можно вырывать вот так вот. Вот. Сено мы вырываем отсюда. А вот эти вот просто мы их веником так лупаем, и все, и они вылетают отсюда. Ура! Нужно в основном прорезать вот спереди, потому что спереди вот самое то, что мне не нравится, так это спереди. Так, все. Все сделали. Тут, ну, более-менее чистая стала. Ну, грязновато, но... Ну да ладно. Не так уж и грязно. Ну, будут перепела тут жить. Скорее всего, либо в воскресенье, либо в понедельник я куплю перепелу, если у меня получится. Если нет, тогда брудер мы уберем. Чапочка. Ты ж мой мальчик.
Тебя все обижают. Мою шапочку обижают. Моего мальчика. Я постараюсь сегодня, если я в своей комнате буду спать, то я постараюсь сегодня сделать это видео, собственно. Вот за это я вас больше всего и ненавижу. Они выжрали всю дырку. И у нас тут прекрасная дырка. Я вам скоро черепки за это снесу. Особенно некоторым курам. Я выставлю, кстати, на продажу тут некоторых, потому что они у меня очень умные и очень хорошие. И вообще идеальные самые куры, которые месье жрут яйца. Их я выставлю семьей, как бы так. Ну, по 15 рублей. Курочка. Так, ножницы мне. Я просто сейчас хочу так это спрятаем сюда. Я просто сейчас хочу заделать тут. Вы пока на стенку посмотрите. Так, все. Извиняйте. Так, ну мне надо хотя бы вот так вот заделать, чтобы им просто не было доступа сюда, и все. Курочка, я тебе тоже башню снесу, если ты будешь кушать. Вельми любимый пенопласт. Усеми вельми любимый пенопласт. Это ж самое укусное, что только есть у вашем житті курином. О, оно так прикольно застыло. Вот эта вот пена, она под пакет застыла так. Так, утку мне сейчас топтать не надо. Вот прям не время сейчас. Время спать, а вы занимаетесь непотребными делами. Это очень плохо. Так. Выколупываем отсюда. А он внутри? Да, внутри. Так, мы выколупываем отсюда. Он почему-то оторвался. Ну да ладно. Мы сейчас его заново прикрепим. Все, вот так вот. Хотя бы так. Вот, так что такие дела. Возможно, у нас скоро перепела будет. Вот. На, поилку убрать тоже. Наши очень любимые уточки. Они прекрасно поспят. Шо, ты скоро нестись будешь уже, кобыла? Да? Да. Да, моя кобылица. А мне ее надо куда-то выселить, потому что, чтобы селезень топтал какую-то из этих уток. Он же топчет только черную. А мне надо, чтобы этих двух тоже топтал. Ну, он пытается, но они убегают быстро. А это... Она убегает, но он ее ловит. А этих поймать не может. Девки, поменьше спорта. Вот так что такие дела. Я уже сейчас понесу цыплят к соседям на ночлег. Всем хорошего вечера и всем пока.